За одним столом собрались ингуши, русские, грузины, представители других народов. Глава республики отмечает, что для Ингушетии и России в целом День народного единства – это не абстрактное понятие, а наша ежедневная работа и ценность. Я хотел бы, чтобы вы понимали, мы живем особое историческое время, у нас идет специальная военная операция, и на первый план выходит вопрос единства нашей страны, нашего многонационального народа. В мире очень много вызовов. Вот сейчас вы сами видите. Старается всегда вбить клин между людьми, между народами особенно. Любой сегодня, кто старается разыграть национальную карту, кто пытается вбить клин между нами, он бьет в спину тем, кто на передовой. Вольно-невольно он пособник врага. Я, в принципе, хотел высказаться, но в первую очередь пришел послушать вас. Поэтому я хотел бы, чтобы вы рассказали мне, задали вопросы, почему так. Постараюсь на все ответы вам дать. Здесь сегодня почти не слышно официальных речей. Это скорее большой душевный разговор. Разговор о том, почему представители самых разных народов, живущих в Ингушетии, называют эту землю не просто местом работы, а своим домом. Мухаммад Касим Али, хазарист по национальности, живет в республике уже 20 лет. Говорит, что с самого первого дня чувствует здесь что-то родное. Именно эти 20 лет мы никогда не закроем свою работу. Никогда. Я хочу благодарить вас, именно вам, и наш народ, и ингушетский народ, такой жизнь, такой я не чувствую себя чужим. Встреча охватила 17 национально-культурных автономий. Среди них казахская, афганская, турко-месхетинская. Настоящее единство рождается не из документов и резолюций, а из простых человеческих моментов. Это отмечают участники встречи. Не дай Аллах, на дороге у вас машина остановится, я ингушам не хвалю, это есть. Любой ингуш остановится, не спросит, кто ты, откуда ты, тебе поможет, потом скажет: брат, чем тебе помочь, деньги надо. Это есть в ингуше. На встрече вспоминают и о прошедшем в Ингушетии российско-грузинском молодежном форуме. В нем принимали участие более сотни человек. Личные знакомства, совместные проекты и творческие коллаборации, рожденные там, стали живым мостом между культурами. И спасибо ингушскому народу, что вот так тепло, так хорошо приняли с Грузии делегацию, с Москвы делегацию. Вот я не знаю, я очень благодарна, что именно здесь прошло вот это мероприятие. Здесь отмечают, именно молодежь, принимающая эстафету дружбы у старших, становится главным гарантом прочного мира между народами. Мы всегда были братьями, друзьями. Очень прошу молодежь, передайте эту дружбу, надо держать, насколько мы живые. Эту дружбу надо передать Спасибо. Будущее поколение. Помимо прочего, руководители диаспор смогли обратиться к главе Ингушетии со своими вопросами. В завершение встречи участники получили памятные подарки и благодарственные письма. Руководителю Кабардино-Балкарской национально-культурной автономии. Официально эта встреча длилась 2 часа, но дух сплоченности и полного взаимопонимания останется надолго, потому что чувство общности, рожденное здесь, люди уносят с собой. И именно из этих маленьких крупиц складывается большое и прочное единство всей нашей республики. Хадиджа Юлоева, Султан Магушков, Магаз 24.